Друзья, всем большой привет из этого солнечного денька. С вами город мастеров, и сегодня мы находимся в Подмосковье. Здесь мы не случайно, у нас установка камина. Камины из двух материалов, это Dark Emperador и Crema Nova. Классическое сочетание темного и светлого. Примерку мы уже сделали, поэтому сейчас можем непосредственно приступить к монтажу. Вперед! Итак, давайте посмотрим, с чем нам сегодня придется иметь дело. Вот, собственно, наш камин. Не самый сложный из тех, что мы делали. Единственная особенность в том, что он угловой. Поэтому задача была четко вымерить расстояние от одной стены до другой, для того, чтобы не сделать деталь меньше или намного больше. Вот. А центральная часть у нас, соответственно, буквой П, она единая. Вот будет еще небольшой подиум, нижний, который будет заходить под топку. И полка верхняя, также небольшая, которая будет запиливаться. Уже запилена под 45 градусов. Вот, и все это склеиваться будет здесь на месте. Также эта стена не останется безучастной. На ней мы будем выкладывать плитку. Плитка как раз Crema Nova. Мы уже склеили на производстве. Вот, сбоку можно посмотреть. Он небольшой, поэтому доехал без особых проблем. Это рядом верхняя полка. Центральную часть уже приклеили. Здесь к камню подходит такая рамка. Это часть топки. Вот она как раз прикрывает все наши пропилы. Верхние два боковых. У нас конкурс. Для самых внимательных надо найти шов, который есть на центральной детали. Вот я сейчас покажу поближе, вы посмотрите и в комментариях потом напишите, если вы нашли его, это дело. Я тебе отвечаю, что появятся такие, которые... Ну что, надеюсь, у вас острый глаз, вы сможете его отыскать. Но на самом деле его там нет. Мы плавно переходим к монтажу нижнего подиума. Его подогнали под размер. Теперь наносим клей, соответственно приклеиваем. Центральная часть у него выступает, немного уходит под топку. Эта деталь запилена под 45 градусов. идеально сделано.
закончили еще. Продолжаем. Сейчас плавно переходим к верхней полке. Пока что она просто на примерке. Вот на этом камин будет закончен. И мы будем переходить на облицовку стены. Как я уже говорил, у нас мраморная плитка Кремнова 300 на 600 в двойке. В середине будет целая плитка, по бокам пойдет подрезка с этого угла, и, соответственно, с этого угла запиливаться будет под 45 градусов, а вверх вот так вот. Вверх он у нас косой, надеюсь, это видно. Соответственно, то есть плитку тоже надо будет пилить косо. Друзья, пока идет монтаж верхней полки, хотелось бы прокомментировать один ваш вопрос. Почему некоторые камины мы монтируем, облицовывая сверху вниз? Многие считают, что это неправильно. А могу ответить следующее. Ребят, если бы это было неправильно, то у нас наверняка вряд ли бы что-то в итоге получалось. А на видео видно, что получается, и, наверное, неплохо получается. Соответственно, хотелось бы сказать, что в нашей работе случайностей не бывает. Поэтому хорошо сделанный камин сверху вниз или снизу вверх – это не случайность. Если вы знаете, что вы делаете, у вас получится все. В любом случае. Начинаем укладку плитки в верхней части нашего камина. Плитка 300 на 600, раскладка прямая. Сейчас произведем разметку. Начнем с центра, с целых плиток. В края будет подрезка. Сложность в том, что боковые стены у нас немножечко развернуты, поэтому придется запиливать под 45 градусов. Стороны, которые примыкают к стенам развернутым. В этом стоит вся сложность процесса. Но первым делом выложим центральную часть, потом с одной стороны. Это будет легко, потому что если что-то не так, то можно ее центральную часть там на несколько миллиметров подвинуть. Ну а вот последняя полоса уже такая, без права на ошибку. Как-то так. Мы сделали два вот таких вот шаблона, чтобы найти центр, потому что надо учесть толщину плитки, толщину клеевой прослойки и просто померить тупо стену, поделив пополам, этого будет мало. Тем более углы развернуты по-разному по отношению к нашей стене.
очень запилов, подпилов, подгонка. Вся эта плитка режется, подгоняется, вымеряется. Это какой-то ад, по-другому не скажешь. Дмитрий, ты согласен со мной? Конечно, да. У нас процесс продолжается. Большая часть уже на стене. Вот смотрим, что у нас сбоку. Здесь под 45. Насколько можно идеально, потому что стены неровные, приходится с этим бороться. Вот, соответственно, все уже покрашено. Невозможно сделать, очень тяжело. Некоторая плитка, вот верхняя, боковые, темнее из-за того, что пилится на станке и камень впитывает воду. Вот, а так, в принципе, она вся вот такого светлого цвета.